Почему обязательно что-то угрожать? Ну а как идти воевать ты за меня спросил, Родину? За что воюют? Я тебе ответил. За родину. А что Родине угрожала? Если угрожало? Ты, я раскрыл, что такое родина? Ну, попробуй. Я должен понять, знаешь ли, ты ну, родина или нет. Привет. Доброго времени. О а чем общаешься? Да, по, а, так. О чем угодно, в принципе. Что-что? Обо, обо всем могу пообщаться, в принципе. Понял. А, а, а в чем? Я из города Запорожья. Зовут меня Константин, а ты? А я с Новосибирска, меня Александр зовут. Как ты думаешь, за что россияне воюют в Украине? Всегда. За то же, за что и всегда. Интересно. Россияне воюют. А за что россияне воюют? Россияне всегда воюют за родину. Так. Ну, а что Родина? Что Родина? Что Родина -то? Ну, например, вот смотри, ты говоришь, всегда воюют за Родину, участвовали, а зачем вы, например, участвовали, в, участвовали в Сирии. Там за что они воевали? За Родину. А что Родине угрожала Сирия? Ничего не угрожал. А обязательно воевать за родину, когда ей что-то угрожает, что ли? А как можно воевать за родину, когда ей ничего не угрожает? Ну ты военнослужащий, нет? Никакого не имеет отношения твой вопрос к заданному моему вопросу. Ну это, если я задаю, значит имеет. Я, я тебя... сейчас себя... пытаюсь на твой вопрос ответить. Пытайся без моей помощи. Ну а как я без твоей помощи, если ты этого не понимаешь? То есть поймешь? ты не можешь ответить без моей помощи? Могу. То слушаю тебя. Ну я говорю, что военнослужащие Российской Федерации в любых конфликтах на любой территории воюют за Родину. Что, в чем заключается война за Родину, например, в Сирии или в Украине? Ты военнослужащий? Да какая разница тебе? Какая ты знаешь, тебе родиной, разница? разница? Я задал ну, вопрос, ну, за ну, что, что воюют россияне в Украине? Россияне ты знаешь, что такое родина? Абсолютно, родину воюю, без понятия. Что твоей родине, что за твоей воюю. родине угрожало? А почему обязательно что-то угрожать? Ну, ну а как, как? идти воевать за спросил, родину? За что воюют? Я тебе ответил, за родину. А что родине И угрожало? Чтобы ты, ты, ты раскрыл, что такое родина. Но ну, Я попробуй. должен понять, знаешь ли, ну, что ты или нет. Попробуй, что э, угрожало ты родине. Знаешь, что родина, Ответ на мой вопрос. Я ответил за родину. Нет, вою. ты не ответил. Что, Боже, на, что угрожало твоей родине? Ничто, я же еще раз говорю, ничто не угрожало. А как тогда, зачем они шли за нее воевать? За родину. Ты думаешь, что здесь что Я тебе отвечаю, за родину. Обязательно что-то угрожать. За родину. За Российскую Федерацию. Что этой федерации угрожает? Ничто не угрожало. Тебе. Ничто не угрожает. А зачем они пошли воевать за, за родину. родину. За родину пошли воевать. Полный. День. Полнейший. Ты а вообще ты в, школе... Ты в школе? Ты был? в школе был? Ты знаешь, что такое родина? Ты в школе был, скажи мне. Ты знаешь, что такое родина? Я еще раз тебе задаю вопрос. Но ты в школе. У уже много вопросов... Задал я Нет, тебе. Нет, это тебе один не и тот, тот же вопрос. Просто, просто я его много раз задаю, поскольку ты на него не отвечаешь. Ты в школе я был. Я тебе ответил за родину Владимир. Это я услышал. Это ну, я услышал. Потом ты мне Скажи еще мне, еще вопрос а Советский задал. Союз за что воевал? Нет, потом ты мне еще вопрос задал: что угрожало? Я тебе ответил. Ничто не угрожало. Я тебе могу вопрос задать. Давай, что такое родина, по-твоему? Это то та часть территории, то государство, в котором ты родился. И все, что ли? Да. А мама, папа, предки твои могилы, твоих предок это не Родина. Чья родина? То есть ты считаешь, что это только земля, Родина, что ли? Что ли? Нет, это то государство, в котором ты родился. А, то есть ты считаешь, что Родина это государство? Конечно. Да нет, ты не прав. Простолкуй мне. Родина это мама, папа. А я думал, что мама, папа, предок? это родители. Это родина. А это они родина. Живут на этой родине. Понятно. Моя баба твоя. Понятно. Это могилы твоих предков, угу. где они находятся, где они похоронены. Угу. Это деды и прадеды твои. Хорошо. Твои смотри, бабы. я тебе задам такой вопрос. Предположим, твои родители родом из, я не знаю, там, ну, возьмем, например, Литву. Вот и они оттуда и... родины. Вот, вот они тебя родились. Родили. Подожди, тебя они где родились? родились там. Они тебя где родили? По причине того, что они выехали в совершеннолетнем возрасте, по причине того, что их в Латвии, например, ничего уже не держало, они переехали в Россию. Где ты родился? Mm -hmm. То есть твоя родина, значит, Россия. А как же тогда, э -э значит, могилы твоих предков? Ведь они в Латвии? Есть понятие малая родина. Если а родина, вот уже малая родина появилась. Да, интересно, интересно, что же такое малая родина? Интересно, вот Ты маленький что ли? Ну что, что такое понимаешь? малая родина? Малая родина это вот это в этом случае как раз. В каком случае? Понимаешь, если у тебя предки не на твоей родине, то там твоя малая родина. То есть если твои родители, твой прадедушка лежит, допустим, не на твоей родине. А в другом месте. Тогда? Там твоя малая родина находится. Где твоя малая родина находится? Где твой дедушка лежит, захоронен. Uh -huh. Это будет малая родина? Да. Понятно. А где ты вот прочитал, где ты набрался вот этого «малая родина», «большая родина»? Ты с какой целью интересуешься? С целью понять, где пишут такую чушь. С целью что С целью понять, кто написал эту чушь. Да, этого никто не это в крови. Я же русский человек. Действительно, а кто такой русский человек? Ну это уже другой вопрос. Да, другой абсолютно верно. И кто? Это же точно такой... не ты, если ты не понимаешь. Тут кто... есть, и... слава богу, что если я, не эти понимал, если я, русский, я не русский человек. Естественно, я же поэтому и спрашиваю. Я не русский человек, поэтому я не понимаю, кто такой русский человек. Ну как тебе объяснить? Как если есть. Ты... Если ты не русский, то ты этого не поймешь. Так расскажи мне, кто такой русский человек? Я же тебе уже рассказал. У кого есть понятие Родина, есть понятие малая Родина, и кто воюет за Родину, это русский человек. Угу. То есть все остальные, кто имеет родину, кто идут защищать свое государство, это тоже русские? Те, кто воюют за родину и кто идут защищать свое государство. Угу. Ну, там бывают и не русские. Так, а кто такие русские люди? Ну зачем ты себя такого думала? Блин. Я что, попугай, что да. ли, по-твоему? Нет, ты я просто... Ты не попугай. Повторяй, а, по 10 раз тебе... Нет, не ты просто... А по-моему, ду... ты дура. красивый. Просто там в барбершопе где-то постригся, какой-то плакат повесил. И строишь себя дурак. И мне говоришь, что я не знаю, что родина. Все мимо. Все мимо, говорю мимо. Все, ну, а абсо все а абсолютно. Ну абсолютно все мимо. Ну, мы с тобой общий язык найдем какой-нибудь. С тобой нет. Ну, а о чем ну просто происходит? ты ты либо качественного себя *а строишь такого качественного, что я не могу отличить от оригинала. Ну, ты либо ты таковым являешься. А ты сам, а, а, в, любом случае, в любом Конечно. случае, в любом случае на этом мы ставим жирную Бально. точку, а, а ты смотри, идешь кто -то, кто -то, на... за русским да. военным кораблем. Понял? Да ты, Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі всіх новинок. Напишіть в коментарях свою думку або пропозицію. Мені цікаво, що ви думаєте.